Здесь на пруду у нас вырос ирис. Очень красивый, желтый, шикарный ирис. Я вот впервые это вижу. Вообще красота. А вот там с моста парни прыгают и стоят зеваки. Всякие дураки. Ждут, когда парень прыгнет. Я считаю, что этого не надо делать. В общем, смотрим на красоту и идем дальше.